Я попрошу тебя сесть поудобнее, чтобы не уснуть. Выбери удобное положение тела, в котором ты сможешь пробыть какое-то время с комфортом для себя. Садись с ровной спиной. Если есть необходимость, сделай опору для спины. Облокотись на что-то мягкое, комфортное. И сейчас сконцентрируйся, пожалуйста, полностью на своих желаниях. Закрой глаза и попробуй представить, что ты хочешь на самом деле. Что ты именно хочешь? Что внутри тебя подсказывает тебе, что есть в чем-то необходимость, посыл, потребность, которую ты в состоянии закрыть. Я открою тебе маленький секрет. Любое желание, появившееся в твоем сознании, в твоем сердце, сначала желание появляется в ментальной сфере, это твой ум, и потом оно опускается в сердце. И если сердце не отторгает желание, если оно его полностью активно принимает, тогда у желания есть все шансы на реализацию. Твоя задача — просто соединить свое сознание и сердце в направлении исполнения твоего желания. Желание от слова «желать» — это та энергия, которая движет тобой. Чем меньше ты желаешь в жизни, именно желаешь, тем меньше, к сожалению, у тебя энергии. И сейчас задача практики этой мини-медитации — настроиться на то, чтобы вернуть тебе энергию хотя бы на 50% больше, чем ты пришла в эту практику. Итак, сосредоточься на том, что ты желаешь. На самом деле, каковы твои желания? Что тебе необходимо для абсолютного счастья? Для этого ощущения и чувства счастья, гармонии, комфорта? В чем состоит твоя комфортность? Какие это внешние и внутренние ощущения? Что у тебя для этого должно быть, чтобы чувствовать, что да, я реализована, я успешна? Сейчас просто обозначай рамки. Возможно, это избавление от долгов. Возможно, это какая-то новая обновленная внешность. Возможно, это приобретение недвижимости. Возможно, переезд в другой город или страну. Или переезд в другую квартиру, побольше, в другом районе. Возможно, это создание отношений или твой образ мамы новый, совершенно другой вибрации и энергии. Что для тебя твоя реализация, твои закрытые потребности, твои исполненные желания? Просто подумай об этом. И сейчас я попрошу тебя буквально на несколько секунд вспомнить себя девочкой лет 8-10. Посмотри на нее со стороны и попробуй вспомнить, что она желала, о чем были ее ночные мечтания, с какой мыслью она просыпалась уже как взрослеющая женщина. И если у тебя налажен контакт с телом, то ты обязательно вспомнишь. И, как правило, это желание очень близко к твоей сущности, очень близко к твоим талантам и способностям. Что ты хотела в момент, когда ты была девчонкой, уже достаточно взрослой для того, чтобы осознавать свои желания, свой комфорт, дискомфорт, обустраивать свои мысли, чего-то хотеть, чего-то противостоять. Что ты хотела лет 10-12? В чем были твои смыслы?
И сейчас представь, пожалуйста, себя, насколько это возможно, маленькой-маленькой горошиной, маленьким семечком, если угодно. И представь, что ты будто бы лежишь в огромной капусте. Ты настолько маленькая, мизерная, мелкая, и тебя окутывает слой капустных листьев. Тебе комфортно, тебе нет необходимости куда-то спешить, что-то доказывать, соответствовать стандартам, нормам. Тебе нет необходимости создавать свою реальность. Ты просто лежишь маленькой горошиной в огромном початке капусты. Попробуй почувствовать легкое такое убаюкивание, защиту и полную изоляцию от мира. И сейчас представь, пожалуйста, что это семя, эта горошина начинает расти. Начинает расти, и уже появляется, что это девочка, что это человек. Это девочка, этот человек, это ты. А капустные листья — это твои убеждения, твое неверие, твои закрытые масштабные границы, твоя внутренняя неуверенность. Пока что ты еще лежишь, накрытая листьями, они накрывают тебя плотно. Но эта горошина девочка имеет огромный посыл желаний. Ей самой судьбой предначертано быть руководящей энергией в своей жизни, творить, светить, создавать и улучшать пространство. Она с абсолютно любыми внешними данными рождена быть привлекательной и гармоничной. Она создана для счастья. И сквозь эти капустные листья, сквозь эти жизненные убеждения, семейные установки, эта девочка-горошина уже чувствует, что она сможет прорваться и вырасти из этой всеобъемлющей, окутывающей капустной жизни. И она начинает расти, постепенно превращаясь в эмбрион, все больше и больше. И чем больше она растет, тем больше она начинает делать движения, расширяться. И каждый капустный лист, слой за слоем, начинает отпадать, придавая этой горошине, выросшей девочке, уверенность и ощущение некой даже вседозволенности своей позитивной женской энергии. Она с уверенностью с каждой секундой сбрасывает, вырастая все новый и новый капустный лист, превращаясь в красивую малышку. И вот мы достигли момента, когда капустные листья у нее под ногами. Малышка лежит просто посреди поля. И в этом поле она тоже начинает расти, окутываемая природным ветром, окутываемая теплом солнышка, окутываемая землей, стихией огня, окутываемая эфиром, теплом и холодом. И эта девочка растет уверенная в своей необходимости и в том, что она находится в точном месте, здесь и сейчас. И это место ее. Она уже прошла период созревания, когда отбросила весь негатив, навязанный родом, чуждыми убеждениями, ложными желаниями близких, родственников,
тех переплетений предков, которые могли дать ей что-то негативное, она выросла в незнающего ограничений своему успеха малыша, ребенка. И эта малышка начинает расти, превращаясь в маленькую девочку, в юную девочку, в юную красавицу. Она абсолютно обнажена, беззащитна. Попробуй представить свою обнаженность на фоне природы. Попробуй представить, что природа — это твой защитник, это твой помощник, это твоя энергия. Выбери себе стихию, которая тебе ближе по нраву, по темпераменту. Что ты выберешь? Огонь и наполнишь себя им. Воду, может быть воздух, ветер или землю. Что тебе комфортнее и ближе? Какая энергия очень точно показывает тебя? Энергия какой из стихий? И юная девушка вырастает в красивую, мощную, уверенную в себе девушку, которая становится женщиной. И мы доходим до момента здесь и сейчас, в том возрасте, в котором ты сейчас есть. В том возрасте, в котором ты сейчас есть, с абсолютной уверенностью в собственном успехе, в собственной трансформации, которая происходит прямо сейчас в этой практике. Подсознание не отличает правды от вымысла. Ты можешь повторять эту медитацию сколько угодно раз. Просто сейчас, стоя в этом поле, ты начинаешь расти еще больше. Представь, что ты начинаешь расширяться до размеров этого открытого пространства, до размеров этого поля. Ты поднимаешься до высоты деревьев. Ты поднимаешься и как будто бы разрываешься на маленькие куски, распространяешься на все пространство рядом, поднимаясь высоко-высоко за пределы Земли. Тебя становится много, но ты при этом не теряешься. И тебя в то же время мало, ты настолько мелкая частица этого мира, и ты настолько важная частица этого мира. И сейчас я попрошу тебя вспомнить опять про твои желания. Что ты желаешь на самом деле? Без ограничений, с абсолютной уверенностью, что ты достойна реализации и исполнения. Отбросив все то ложное, что было, что ты желаешь? Что желает твое тело? Прислушайся. Распространи свою каждую частичку. Слей ее с пространством. И ты сразу почувствуешь какую-то невероятную легкость и радость. Потому что это и есть твоя энергия, слияние. Твоя задача — научиться сливать свои желания в пространство, в хорошем смысле. Что ты желаешь? Задумайся. Обозначь границы своего успеха. Какая ты успешная. Ты сейчас как будто бы находишься во всем пространстве сразу одновременно. Но когда ты вернешься в ощущение здесь и сейчас, что важно для той тебя в том возрасте, в котором ты есть? Что это? Наличие машины, квартиры, наличие качественного времени на себя, наличие денег, наличие каких-то доступных финансовых благ или наличие восхищения тобой? Что ты жаждешь? Что на самом деле ты хочешь? Необходимы ли тебе вещи, которых у тебя нет? Необходимы ли тебе средства, которых у тебя нет? Необходимо ли то, чего у тебя не было до момента этой практики?
Тима, принимай. Все то, что ты сейчас хочешь, все то, что ты сейчас размыслишь, все то, что ты сейчас представишь для границ твоего комфорта, твоей успешности, те ощущения, которые ты хочешь проживать, какие они? Твоя задача просто представить. И все это тебе доступно. Все это в зоне твоего влияния твоего сердца и сознания. Это аспект, над которым ты властна. С помощью Бога, с помощью высших сил, с помощью той огромной женской энергии, которая пронизывает каждую женщину по факту рождения. Ты можешь побыть еще немножко в состоянии своих желаний, концентрации на них. Сейчас практика завершается. После я попрошу тебя